присоедините опору для колес к поперечной раме. Зафиксируйте крепежом из комплекта. Установите стойку на раму, закрепив болтами и гайками. Протяните все соединения. Установите колеса с обеих сторон оси. Зафиксируйте стопорное кольцо и установите защитные колпачки. Установите и закрепите лопасти в отверстие нижней части полубака. Положите резиновый уплотнитель на нижний полубак, совместив отверстие. Установите верхний полубак, совместив стрелки указателей и монтажные отверстия. Затяните крепеж. Закрепите обе лопасти на верхнем полубаке. Установите поворотное колесо на траверсу нижнего полубака и закрепите. Вставьте пружину в рычаг-фиксатор поворотного колеса и зафиксируйте на траверсе. Наденьте крепление на траверсу и установите бак на раму. Закрепите соединение. Соедините моторный блок с валом привода и закрепите к раме. Бетоносмеситель готов к работе.